Всем привет! Мы сегодня на даче, как вы видите, с нашей собачкой. Сегодня мы с ней прогуливаемся сюда. Сегодня будут еще Зуей с собакой. Сегодня будем целый день проводить время с собачкой. Ну, короче, сегодня вторник, мы на целую неделю уехали. Вот на следующей неделе я приеду в понедельник, вот. И я, конечно, как вы уже подумали, что у меня 3 дня останется, и я в лагерь уеду. Ссылочка будет в описании, как я в лагере буду уезжать. Подпишитесь на мой канал, чтобы увидеть, как мы проводим время в лагере. Ну, теперь смотрите, знакомьтесь со своей сестричкой. Это сестричка Инна. Ее зовут Инна, у нее фамилия Бандукова, как у меня. Мы здесь сестры, родные сестры. Как вы видите, она вот такая маленькая. А я уже большая. Ин, ну-ка покажи меня, какая я большая. Не. Ага, вот. Эй, стоп. Ну вы как увидели, какая я большая была наставника. Ну, Ин, добавь своих слов. Она делает букетик маме. Вот букетик. Там наш дом. Пойдемте покажу, он уже старый. Мы приехали на машине. Мы приехали на машине нашей. Вот. Ну, давайте мы сейчас покажем машину, но я не буду ходить, а то нас опять наругают. Как вы видите, это очень смазано. Так что, кто увидел, напишите в комментариях. Когда не увидите, тоже напишите в комментариях. Ну, сами разберете. Она такая злая. Ай. И вы зададите вопрос. Это чихуахуа или русский терьер? Конечно, это русский терьер. Я сейчас буду описывать нашу собаку. Короче, у нас в деревне много собак. Есть и злая, очень злая, которая вышла из-за своего закона. Ну, то есть через забор перелезла. Она через забор перелезла. И не надо. Батарейка садится. Это такая еда крошечная. Батарейка садится, боже. Что не делаешь? Я же видео делаю. Короче, вот еще дом. Это не наш. Мы пойдем сейчас туда, где злая собака. Я хочу вам сказать сразу, что тут это тихо вести. И аккуратно. Потому что тут много чего может случиться. Все собаки вот такие, они очень злые. Вот, а когда почтальон приходит или еще кто-то. Вот, давайте покажем. Вы видите на почте такую маленькую бумажечку? Это написано Тихо. «Злая собака». Это что, не увеличивается? Да, там написано «Злая собака», я дальше не пойду. Вон там. Там собака, она вылезла через забор. Нашу маленькую такую безобидную собачку. Еще у нас есть Фунтик. Она тоже безобидная собачка. Но лают они, конечно. Вот, я сделала так, как комары кусаются, больно. Я вот так повернула, посмотрела, комары есть, потому что мы на меня ползут. А вы знаете, где я поцарапалась? Ну, конечно, поцарапала об забор. Вот. Короче, сегодня у нас утро заканчивается, завтракать нас мама зовет. Я дальше, к сожалению, не пойду. Там собака убегала. Она вот такая злая. Зуб показывает. Она прям хочет укусить эту собаку. Она вот с Фунтиком, она подходит сзади. А вот она. Кусает. Прям жир кусает. И дальше она уходит довольная. Типа она укусила такая. Потом хозяйка приходит. Пошла ты домой. Она сказала, пошла ты домой. И все. И все, она больше ничего не сделала. Она так настолько любит собак, что она просто не будет ничего делать, если что-то с другой случится. Представляете? Еще подтверждаю. Я очень сильно люблю собак. Я их защищаю. Я жила в старых веках. Подтверждает даже
Представляете? Бред какая. Вот наша собака, да, вот, смотрите, кто увидит пятна. Тут пятнышки. Ну, их не видно, конечно. Вот видите, вот так, тут дырочка. Подожди. Вот тут такая есть дырка у нас маленькая. Вот так, ну, прям вот тут проколота. Она... Кстати, нашу собаку зовут Арчи. Вот это Арчи. А Пуш... Это русский терьер. И еще у нас есть ёршикский терьер. Он тоже мальчик, и его зовут Фунтик. И сегодня у нас долгая прогулка. Подождите. Фунтика зовут девочка. Это мальчик. Сестра, как обычно, шутит над нами. Вот. Ну, давайте покажем дорогу. Дорога собаки. Давай, беги. Подожди. Ждем сестру. Вон какая она крошка. Ты такая далеко, крошка. Надо увеличить. Идем. Давайте проверим, машин нет. Это наши соседи с такой площадочкой. Давайте подойдем, а то не видно на самом деле. С такой площадки соседи. Вот, эта собака вышла. Вот, видишь, Ин? Увидела черненькое такое? Собачка. И нет. Вон та. Не надо. Собачка. И надо чужая. Собачка. Ин, подожди. Вот там называется собака. Она так кавкает громко, всех соседей испугала. Нас разбудила. Мы... Боже. Ой, телефон что ли? Иди ко мне. Харчи. Я не буду сам. Опа! Вон машина. Ну, сейчас вы увидите. А вот и машина. Это Nissan, как что? Это не Nissan даже. Ну, короче, вы увидели. Машина тебя с собачкой, он боится, видите? Она вот боится прямо этих. Арчи, иди ко мне, ну смотрите, он лапку себе чуть поранил. Ёпки. Машины его убивают. Он этих машин просто ненавидит. Ему ушки так делают. Идем домой. Нам врач... Мы не хотим домой с Арчиком. Эй, Ина, а как же наше видео? Подожди меня. Наша собачка смотрит? Не понять. Ну ладно, мы пойдем еще погуляем. Там 5-15 минут, там 10 или 5-10-15 минут погуляем еще. Пока мама не проснется. Идем. Эй, Ина, не шути. А видео! Так, у нас будет маленькая пауза. Будет продолжение через 5 или... С нами снова ваша любимая Пакнами. Там опять машина едет. Там киска сейчас побежит. Вот она. Она не крысы. А вот машина. Ага. Мы пошли с Сарчиком исследовать кису. Не знает, куда она пошла. Вон! Она пошла. Он видит ее. Мяу. Она убежала за тот забор. Это плохо. Это наша домашняя киса.
Иди сюда. Непослушный какой он стал. Раньше он был послушный собакой. Шучу, мы купили старого сначала. Мы купили два щенка. Но один Арчик стал старенький, он умер. Потом и второй также. И мы купили третьего. За ним мы стали ухаживать чаще. Они умерли, потому что им было мало, слишком. Им было всего мало. Они хотели пить очень сильно каждый день. Они каждый день притворялись больными и доигрались. Им нравилось, когда их гладили. Но не с таким, конечно, огромным хвостом. А ну! Вон, упорство. Вы скажете, не тяните так собаку? Он ест, там кость валяется старая. Он ее потихоньку грызет. Вы скажете, ну что вы за хозяйка с такой со собакой? Конечно, я хозяйка. Все, пока, у меня зарядка задержится. Пока! Скажи. Пока. Сейчас будет скоро. Это долго. Ну, пока.